тебе говорю, я быстро подбежу. С красом сложнее. Намного. Паша, у тебя Я что? просто слышу, как будто у меня чел еще один кашляет. Я бегу, я пытаюсь. Это Я на кашляет полпути вроде... понять. Кашляет вроде этот, Пашка. Давай я сейчас попробую замутиться, и ты послушаешь. Да не надо, в принципе, пофиг. У них патронов. Меня убили. Да, меня не послышалось.